Марина Цветаева. Не смейтесь вы над юным поколением. Вы не поймете никогда, как можно жить одним стремлением, лишь жаждой воли и добра. Вы не поймете, как пылает отвагой браной грудь бойца, как свято отрок умирает, девизу верный до конца. Так не зовите их домой и не мешайте их стремлениям, ведь каждый из бойцов — герой. Гордитесь юным поколением. Браво! Фамилии вам напомнить тех, кто все-таки участвовал в наших кострах в Тарусе. Это и Червоная Аня, и Петр Матлашов, Яна Воронкова, Лиза Лукаревская, Катя Мазина, Вика Антонова, Яша Щербань, Астра Акападжанян, Куликова Даша, Сучкова Аня. С чего началась для нас Таруса? Увидела на карте Калужской области такое красивое слово — Таруса. Пошли скобки, откуда это пошло. Так интересно это место. Тарусу первый раз, кто передо мной был, это был глубокий ноябрь. Было свинцовое небо, свинцовая ока, листья гоняло по безлюдному городу. И вы можете представить такое чувство, как будто в городе никто не живет. Из фильма Тарковского, да, вот у него есть такое вот в сталкере место. Вот поэтому... Очень непритягательна была она. Захотелось там бывать еще раз, потому что я начала литературу поднимать, читать. В то время компьютеров-то не было. И вы знаете, оказалось там и Тарковский, и Толстой, и кто только, и Заболоцкий там был, и Паустовский 18 лет отдал Тарусе лет своей жизни, он там и похоронен. Сейчас, кстати, открыли музей Паустовского. И Ахмадуллина последние годы там жила, и поставили памятник над окой, так же, как и Цветаеву и Паустовскому. Поехали на экскурсию впервые с детьми от библиотеки. Катались на пароходе Поленова. Вы знаете, необыкновенное просто чувство было. И когда дети читали сами для себя у камня Цветаевой, с гитарами, в нарядах, шали на плечах, вот эти тарусские хлыстовки, произведения, или Кирилловны, люди мимо шедшие, ну, наверняка знавшие Тарусу или просто дачники, они останавливались и спрашивали: а кто это приехал? Вы из какого театра? Но на самом деле просто интересно было это. И вот с тех пор мы задумались над тем, а почему бы нам не принять участие в цветайских межрегиональных конкурсах. Борис Мансуров, он открыл свою Цветаеву, он открыл ту Цветаеву, которую мы сейчас знаем. Наши дети полюбили и каждый раз спрашивают: а когда мы поедем в Тарусу? Когда еще эти далеко за Тарусой, в каких-то разливанных лугах, так писала Марина Цветаева. Они не в лугах, за лугами были, на поляне, окруженной деревьями. Когда читали стихи, падали кленовые липовые листья. Осень, октябрь, желтизна, краснота. Люди сидят на деревьях, просто поваленных ветром. И вот это звучат стихи, это что-то необыкновенное. Спасибо еще раз Борису за то, что открыл нам Цветаеву. Спасибо ему. А сейчас вы услышите литературно-музыкальную композицию «Легкомыслие. Смертный грех». Исполняют Катерина Мазина и Вика Симонова-Антонова. Наши души еще не привыкли к разлуке. Все друг друга зовут трепетанием блещущих крыл. Кто-то выше развел эти нежно сплетенные руки, но о помнящих душах забыл. Каждый вечер по воле волшебницы кроткой, каждый вечер, когда над горами и в сердце туман, к незабывшей душе терпеливой робкой походкой приближается прежний обман. Словно ветер, что беглым порывом минувшее будет, ты из блещущих строчек опять улыбаешься мне. Все позволено, все. Нас дневная тоска не осудит. Ты из сна, я во сне. Ты из сна, я во сне. Кто ты высший нас предал, не названо сладостной муке. Будет много блужданий, скитаний сквозь снега и тьмы. Кто-то высший развел эти нежно сплетенные руки. Неответственны мы, неответственны мы. Браво! Пожалуйста. Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызываю сон.
Что это было, чья победа? Кто побежден, кто побежден? Все передумываю снова, всем перемучиваюсь вновь. В том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была любовь. Кто был охотник, кто добыча, все дьявольски наоборот. Что понял длительно, мурлыча, сибирский кот, сибирский кот. В том поединке своей воли, тот, в чьей руке был только мяч, чье сердце ваше ли, мое ли, чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь. Так все-таки что же это было? Чего так хочется и жаль? Так и не знаю, победила, так и не знаю, победила, побеждена, побеждена. Браво! Милый грех, милый спутник и враг мой милый, ты в глаза мои вбрызнул смех, ты мазурку мне вбрызнул в жилы, научил не хранить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала, начинать наугад с конца и кончать еще до начала, быть как стержень и быть как сталь в жизни, где мы так мало можем, шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. Я с вызовом ношу его кольцо. Да, в вечности жена, не на бумаге. Чрезмерно узкое его лицо подобно шпаге. Безмолвен рот его углами вниз, мучительно великолепные брови. В его лице трагически слились две древних крови. Он тонок первой тонкостью ветвей. Его глаза прекрасно бесполезны. Под крыльями раскинутых бровей две бездны. В его лице я рыцарству верна. Всем вам, кто жил и умирал без страху. Такие в роковые времена слагают станцы и идут на плаху. Вручаем необыкновенный наш подарок символикой нашего праздника, символикой нашего костра. Вот такие кружечки, видите? На кружечке у нас костер, Марина Цветаева, написано: первый цветаевский костер, ниже городская библиотека.